стояли клиентов в кафе. Но это неправильно. Стоянка для клиентов в кафе. Вот здесь стоянка. Дальше тоже, наверное, есть же стоянка. Ну да, за навикненный. Кумысы кондактори? Да, теснина. О, действительно так, Сирий. Здесь намного красивее. Реально, мне здесь больше нравится. В кафе ничего не работает сейчас, блин. Людям бизнес обломали, конечно. Коронавирус. И кофе уходи, компостали кафе прямо на... Вау, вот ажи, там такая ущелье. Цуксатир кучер орады. Блядь, ты хули